Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Популярность каминов в наше время продолжает расти, и этому есть немало причин. Главная из таких причин, на мой взгляд, разумеется, это стремление избежать теплового однообразия квартир и желание людей сделать интерьер своего жилища уютным, привлекательным и оригинальным. Главным достоинством камина является его красивый и внушительный внешний вид. Поэтому люди его строят в целях украшения своего жилища, а не в целях обогрева. Очаг открытого огня создает особую атмосферу в доме, а также уют, тепло и спокойствие. Учитывая, что камины имеют массивные габариты и большой вес, их размещают таким образом, чтобы они занимали как можно меньше полезной площади. Обычно камины располагают на первом этаже или в помещениях с прочным железобетонным полом у внутренней капитальной стены. Нельзя устанавливать камины у наружных стен или напротив стен с окнами и дверными проемами, а также в домах с деревянным потолком на втором этаже. Для нормальной работы камина его необходимо защитить от сквозняков и переохлаждения, поэтому с этой точки зрения камины с открытой топкой не размещают в коридоре или рядом с лестницей. Также камин нельзя размещать в маленьких комнатах, площадь которых не превышает 20 квадратных метров. Маленькие комнаты не обеспечат достаточное количество воздуха, необходимое для сгорания топлива, и поэтому камины в таких помещениях будут плохо работать. Конструкция камина бывает очень разная, как говорится, на любой вкус и предпочтение, но сейчас мы эту обширную и неисчерпаемую по сути тему затрагивать не будем, так как нас больше всего интересует сегодня размещение камина, а не его конструкция, то в зависимости от возможности расположения в доме различают камины встроенные в стену, пристенные и островные. О том, что это за камины и как их можно расположить в доме, мы поговорим сегодня более подробно на канале. Итак, у встроенного камина топочная часть и конвектор, то есть дымоход, вмонтированы в стену. Такой камин можно установить только в строящемся доме одновременно с кладкой стен. Существенным преимуществом встроенного камина является то, что он занимает мало полезной площади. В остальном он ничем не отличается от других видов камина, и у него тот же низкий КПД, не более 25%, и способен нагреть помещение только пока в топке горят дрова. При установке пристенного камина его функциональную часть скрывает за фальш-стеной, что также требует не очень много жилой полезной площади. Такой камин можно возводить в уже отстроенном здании, что является бесспорным плюсом. Пристенный камин может располагаться в углу или посреди стены. В первом случае камин способен обогреть сразу 3 комнаты, но насколько ему это позволяет сделать довольно низкое КПД. Во втором же, более предпочтительном и самом распространенном случае, камин рекомендуется разместить таким образом, чтобы по бокам от него оставалось свободное пространство, не меньше 1 метра. Идеальный вариант размещения пристенного камина является его размещение посередине стены. Что касается островного камина, то такой камин имеет открытый вид со всех сторон, поэтому вид у него шикарный и эффектный. Камин также органично вписывается практически в любой интерьер и может занимать немного полезной площади. Такой тип камина можно устанавливать в больших и средних по размерам помещениях. Все зависит от его размеров и материала, из которого он сделан. Обычно островные камины устанавливают на некотором возвышении над уровнем пола. Дымоход такого камина обычно свешивается с потолка на цепях или пружинах, располагаясь таким образом над топочной частью камина. Островные камины в целом похожи друг на друга, но в то же время они бывают очень разных конструкций и форм, и поэтому в любом случае непременным требованием к каминам такого типа является открытый доступ к порталу, который должен быть обращен в центральную часть комнаты. И это все, что я хотел вам рассказать сегодня. Спасибо всем за внимание. Жду, как всегда, ваши комментарии под этим видео. Напомню еще раз всем зрителям канала, что больше
информации на эту тему вы всегда найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Смотрите видео на канале, распространяйте это видео в социальных сетях и оформляйте подписку.